Первый привал на подходе к горкам. Решили, пока есть лавочка, скамеечка, столик, перекусить чуть-чуть и пойдем дальше. Помидор тебе дать? А этот? Не надо больше ничего доставать. Там достанется. Сейчас масло. Тогда это и убираем. Да. Всё. Смотри, вон природу покажи, классная какая. Смотрите, горки какие у нас. Красотища. Хорошо, хоть потихоньку распогаживается. А то с утра, как было, блядь, туман. А сейчас, во. Пожарная с собаками. А я сейчас к нему подойду, спрошу у него, где-то можно кострище разводить.